У меня плановая замена холодильника Атлант, он же Минск, 22-23 года с такими ручками. Вот. На прекрасный холодильник с золотым отливом, он будет называться LG. То есть это премиальный как минимум, а может быть даже и бизнес. Вот такими с рисуночками. Total No Frost. Мы, конечно, поменяли новый компрессор. Переделали электронику 330 на 220 вольт, поставили асинхронный компрессор. Вот так вот он выглядит с ручками легкого открывания. Зона свежести. Да, ему 7 лет, но он еще, наверное, переплюнет все старенькие холодильнички. Всем здравия.